Как сделать кошелек на Web20? Итак, вы на канале Monterp. Ну а мы начинаем. Но для начала вам нужен кошелек MetaMask, ведь в этом видео используется именно этот кошелек. Но давайте сначала подумаем, чем отличается Web20 от любого другого кошелька. И почему на некоторых сайтах просят кошелек именно связанный с Web20. Потому что токены Web20 это разнообразные криптоактивы, которые не имеют собственного блокчейна, а использует блокчейн Smart Contracts. То есть Web20 это более быстрый блокчейн. И операция проходит более быстрее. Так, что-то я уже затянул, теперь давайте погнали к ролику. Итак, сначала нажимаем на 3 полоски. После чего заходим в настройки. Нажимаем на параметры сети. Добавить сеть. И все остальные ссылки, которые вам понадобятся, будут по ссылке в описании. Там вы можете все скопировать и все будете сюда вставлять. Но ничего не перепутайте. И да, не забудь подписаться, пожалуйста. Но если у вас есть свой профиль в OpenSea, вы не сможете выкладывать свои NFT. Ведь OpenSea работает только на блокчейне Ethereum. Но не переживайте, я вам сейчас покажу, как это можно исправить. А ты не забудь поставить лайк и подписаться на канал. Итак, для начала нажимаем на кошелек. После чего нажимаем на Ethereum Mine Network. Вот и все, теперь вы можете выкладывать свои NFT. Всем спасибо за просмотр, надеюсь, я вам всем помог. Не забывайте поставить лайк, подписаться на канал, написать комментарий.